А вы знали, что есть животные, которые могут поставить беременность на паузу? Звучит как фантастика, но это факт. Этот уникальный феномен называется диапауза. Природный механизм, который позволяет животным приостанавливать развитие эмбриона, чтобы выжить в сложных условиях. Они могут ждать месяцы или даже годы, пока ситуация не станет идеальной. А потом организм снова запускает беременность. Хотите узнать, кто эти удивительные мастера пауз? Подписывайтесь на канал. В следующем видео я расскажу, кто они. И напишите в комментариях свои догадки. Возможно, кто-то может и угадает.